Всем привет! Приехали мы на реку Куму с очень красивыми пейзажами и природой, а также редкими и красивыми цветами. Ну а теперь по месту. Приехали мы на сброс с Откатинского водохранилища. Как я уже сказал ранее, на реку Куму с очень разнообразными обитателями, а также крупными экземплярами усачей. Наш арсенал сегодня составляет вот такие вот жесткие донки. Прям ими хоть кирпичи бери, кидай. Грузик 100 грамм, крючок среднего размера и из наживки у нас кукуруза, сосиска, червяк, выползок и зеленый червяк саска. Первую донку я закинул на сосиску, вторая вот червяк и кукуруза. Кидать далеко не надо, буквально на середину. Так можно будет. Поймал усача на сосиску, на червяка. Оператор, как обычно, сидел в машине, отдыхал, а тут у меня клюнул усач. Вот, крупный, хороший усач. Сейчас его в садок. Вот на ту самую донку, которую я вам показывал. Точно есть. О, еще один усач. Клюнул на червяка. Да, конечно, размер больше, чем у нас на подкормке. Это
поменьше, чем тот первый. Поймал вот такого окуня на поплавок, на червяка. Так, еще у меня нет куча сейчас рыбы. Так, вот сазанчик, смотрите, маленький, мы его в конце отпустим. Сейчас отпускать надо. Еще вот такого маленького окунька. Вот таких карасиков штук 5. Все, отпускаем мелочь. Первого сазанчика маленького. Теперь карасиков. Все, рыба отпущена, продолжаем рыбалку. Да, есть. Ух ты. Усач. Мам. Усач. На сосиску. На сардельку. Которую мы не доели? Да. Вот, смотрите, грузик 5 унций, 150 грамм, и то его сносит. Вау. Такой усач клюнул. Удочка упала с подставки. Так, красивый усач. Подожди, дай сфотографирую. Вот наконец-то мама поймала свою первую рыбу. Это зеркальный карпик, скорее всего, он как бы проник, вышел из Отказинского водохранилища, потому что, я думаю, в самой Куме карпиков водиться не может, они не любят быстрое течение. Ну и, конечно же, он был отпущен. Пошло. Так, это... Давай. Смотрите, сколько рыбы мы сегодня поймали. Так, сейчас посчитаем. Так, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 и 101. Ну и еще где-то 1500 мелочи мы отпустили, нам ее стало жалко. Так что вот, дорогие друзья, садок пустой. Вот столько рыбы мы сегодня поймали на реке Кума. Клевали в основном усачи, на сосиску, на выползка, донка, грузик грамм 120.
Все, мы отправляемся домой, у нас уже тучки находят дождевые. Поэтому всем до новых встреч, пока. Давай. Это, конечно, была шутка. Поймали мы всего лишь 111 рыбок, которые у нас вот есть в пакете, точнее, 111. 11 рыбок, которые вот здесь у нас в пакетике лежат. Усач крупный, не то, что у нас на подкумке, и ловить его здесь легче. Вот, ну, водятся крупные экземпляры, соседи поймали вот такого усача. Вот, поэтому будем сюда приезжать все лето, еще раз, и вон какой хороший выпрыгнул. И будем пробовать ловить еще. Всем до новых встреч!